включим? Давай. Внимание, внимание! Экстренный выпуск новостей. Сиреноголовые уже в нашем городе. Будьте осторожны, выходя на улицу. А сейчас о погоде. Что? Сиреноголовые вернулись в наш город? Сиреноголовых не существует! Пошли гулять. Гулять? Да. На улицу? Да. Пошли! Ты слышишь этот звук? Да. Это сиреноголовые! Бежи! Мама, мишку забила. Подожди! Oh no! Держи, держи! Побежали! Uh-oh. Не едет! Они уже близко! Они нас не заметят! Фу. Нужно срочно вызывать подмогу! О, идея. Жали машину! Не заводится! Не работает! Быстрее, быстрее! Oh no! Он хочет это сказать! Друзья, я вас не обижу. Я просто хочу с вами дружить. Давайте играть в догонялки. Он же маленький, совсем